Хорошо. Господь, мы благодарим Тебя за сегодня еще раз. Хотим услышать от Тебя. Хотим, чтобы Ты проговорил нам еще более четко и ясно. И хотим быть и стать делателем слова. Не только слышателями, забывающими его. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Исайя 43, 19. Все вы знаете это место Писания. Там написано такие слова. Вот я делаю новое. Ныне же оно что? Явится. Неужели вы и этого не хотите знать? Я проложу дорогу в степи, реки в пустыне. Здесь есть проблема, друзья. Бог всегда желает делать новое. В вашем служении, в вашей церкви, в вашем призвании. Бог всегда желает делать новое. Я хочу это слышать еще. Давайте мы повторим это дело. В моей жизни, в моем служении, в моем призвании. Это важно вам заметить, имею в виду. Это ключевая истина. Потому что когда Бог не делает новое, значит, у вас нет прогресса, стагнации у вас. Если Бог не делает новое в вашем служении, значит, вы только проходите через закатанный путь. Если Бог не делает новое, вы живете скучную жизнь. Если постоянно ничего не происходит новое и свежее в вашем служении, служение для вас это обузой будет. Извините. Кто из вас уже приезжает в Киев не один раз, не два раза, но уже постоянно приезжает сюда? А замечал ли кто-нибудь из вас, заметил ли кто-нибудь из вас, что каждый раз, когда вы сюда приезжаете, такое впечатление, что все новое опять? А? Как? Постоянно? Что? Обидно? Обидно. А стабильно новое. Вы это заметили? Обидно тоже, да? И обидно, и стабильно. И о чем это говорит? Это говорит о том, что здесь есть какой-то мотор. Кто-то говорит генератор. Генератор непрерывного движения. Да, двигатель серьезный. А вот этот двигатель прежде всего есть Дух Божий. Если вы не подключены к источнику самому главному, просто ничего свежего не приходит в голову и все. И в дух ничего просто не приходит вам делать новое. А вот это не только обидно, но это неприятно. Даже служение становится болотой, извините. Когда новое постоянно перестает быть свежее. А вот как ты можешь принести свежее и новое, если ты сам даже не видишь дорогу, ты не видишь дорогу вперед, ты не видишь, как это делать. Вот в этом стихе так и пишется о том, что Бог-то хочет делать новое. 19, вот я делаю новое, Бог-то делает постоянно. Вот, она вот уже хочет явиться. Вот она уже скоро явится. Не она явится, но не является. Почему не является? Бог делает, оно не может появляться. Потому что он говорит, неужели вы этого не хотите? Потому что вы этого не расследуете. Вы не расследуете это, вы не хотите это знать. Вы не можете это, вы не видите это, то, что я делаю новое.
Поэтому вы еще находитесь на старом. Вы еще в старом размышляете, вы еще в старом варитесь, вы еще в 18 стихе как раз говорит об этом. Забудь о старом, забудь о том, что у тебя уже есть. То есть, я ощу новое дело, я делаю его, я ощу, чтобы она явилась. Но она никогда не явится новое, что Бог делает, пока ты не увидишь. Потому что слово «знать» там, это то же самое, как слово «видеть». То есть знать – это ведение, ведать. Когда мы говорим, народ мой гибнет из-за неведения, недостатка ведения, это значит недостатка знания. Ведение и знание – это то же самое. Понимаете меня, да? И тут, когда речь идет о том, что неужели вы не хотите этого знать, это значит, что вы не видите, вы не постигаете, что новое, что я хочу делать. Я хочу, чтобы она проявилась. Я делаю в духовном мире, но чтобы оно явилось, вы должны постигать. Пока ты не познаешь, пока ты не постигнешь, оно не проявится. Только то, что ты увидишь в духе, может проявляться наружу, может являться. Вот почему способность видеть, друзья, это основное. Пока ты не увидел, пока ты не увидишь, ты не получишь. Что я сказал? Что я сказал? Это важно. Не надо видеть его физически. Но, допустим, ты начинаешь церковь новую, и ты хочешь, чтобы 500 человек наполнили этот зал, и ты не видишь способ, как приводить эти 500 человек в этот зал, не начни эту церковь. Это будет авантюрой. Поэтому вы, которые начинаете церковь сейчас, в Киеве, если вы не видите конкретно, не представляете себя четко, как я приведу их, эти всех людей, так не начни вообще. Потому что потом будет разочарование. Потом огорчишься. Потом ты начнешь на Бога жаловаться. Потом ты начнешь... Надо сначала видеть, прежде чем начинать. Надо сначала увидеть все законченное, прежде чем вообще начинать это самое дело. Это как Бог делает. Он говорит сначала, он есть альфа и омега. Начало и что? В одном лице. Сразу начало и конец. Сразу, в одном. Он уже сразу начало и конец. Он. То есть, как только что он имеет, он не начинает, пока он не умеет уже конец. Агнец Божий, который, что? Проклят, или как это? Заклан за наши грехи. Еще когда он вообще не родился. Он уже заклан. Вы понимаете меня или нет? Поэтому пока ты не увидишь, как ты наполнишь этот зал. Причем ты должен видеть, если ты имеешь 500 зал на 500 мест, хочешь начинать новую церковь. И у тебя есть методы и стратегии, только как привести 500 человек в этот зал, то у тебя все равно будет фиаско. Потому что если ты хочешь начинать церковь и снимаешь зал на 500 человек, нельзя тебя видеть и разработать только способ, как привести 500 человек туда. А надо минимум разработать стратегию, как привести 1500 или 5000. Потому что, когда ты раздаешь 10 тысяч пригласительных, только 500 придет. Может быть, даже 100 только. Поэтому надо себе взять такой запас, надо себе резервировать такие. И поэтому, когда люди ко мне приходят, я говорю, что вы видели там. Они мне говорят, то-то. Говорят, ребята не поняли. Сделали столько пригласительных, столько рекламы. Мы ожидаем, что будет 400 человек. Зал на сколько? На 700 человек. Вы ожидаете сколько? 400 человек. Или зал на 400 человек. Вы ожидаете сколько? Ну, ожидаем 400 человек. Значит, ты не понял. У тебя не...
как вам сказать, не хватает что-то, не хватает опыта, не хватает, перспектива, не хватает, то есть ты не видишь, у тебя глаза мало видят, у тебя темные глаза, или как мы говорим, мутные глаза, мутные полностью у тебя зрение, плохо видишь. Бог говорит, вот я делаю новое. Я делаю новое. И скоро оно явится. И вот оно явится. Вот я делаю новое. Не оно явится. Но то, что Бог делает в духе, физически не явится, пока ты не будешь знать. Допустим, Бог мне говорит, начни церковь. Если Он это говорит, и вы знаете, что это Бог мне сказал, вам Бог говорил, начни в этом районе церковь, или в том городе церковь, и ты знаешь, что это Бог тебе сказал. Или Бог говорит тебе, едь куда-то в другую страну, или в другой город миссионером, и ты знаешь, что это Бог мне сказал. Но почему я сюда приезжаю и ничего не происходит? Ну почему? Ну я же знаю, что Бог сказал. Ну почему? А вот, потому что Он говорит, вот я делаю новое. Это один факт. Вот то, что Он делает новое, это 100%. Он действительно тебе говорит ехать. Он действительно тебя туда отправил. Он действительно хочет построить там новую церковь. Он постоянно что-то делает. Но на нем все не заканчивается. Я делаю что-то новое, но для того, чтобы она проявилась, вот оно сейчас явится. А когда явится? Только тогда, когда ты увидишь это. Только когда ты будешь это знать, как привести его из духа, того, что Бог тебе сказал, в манифестацию физическую. Поэтому, когда в эти наши пасторские занятия и так далее, и, допустим, почему, как тебя зовут, Влад, еще не уехал в Абхазию, наша церковь, Осетию, потому что я сказал, духовно ты готов. Ты знаешь, что Бог сказал тебе, ты можешь проповедовать, ты знаешь, как это делать, ты знаешь, как получить исцеление и так далее, молиться, пробиваться и так далее. Но тебе надо остаться и научиться до конца, как работать с документацией, как планировать, как организовать, как забивать это самое. То есть, тебе надо знать, как это делать, как это выявить из духа. Ты все это видишь в духовном мире. Но тебе надо систему разработать, тебе надо спланировать это, тебе надо все это видеть конкретно, чтобы, а потом спланировать, а потом считать это все, а потом забивать гвоздь во все стороны. Ты видишь, как полностью охватить всего города. Боже мой. Я вам говорю, точно вам говорю, 100%. Нет проблем в том, чтобы склонить города к Богу. Любой город. Но нет проблем. Но я как вам сказать? Потому что вы подумаете, потому что это вам нет проблем. Нет, это зависит от того, что я знаю, что Мессия знает. Не потому что пастор Сандей, или пастор Сергей, или пастор Алексей. Это потому что все, мое познание и разумение определяет мою масштабность. Что я смогу делать. Поэтому он говорит, неужели вы не хотите это знать? Проблема церкви в том, что мы не хотим знать. Мы не хотим тратить время, чтобы познавать. Мы не хотим тратить время, чтобы увидеть, чтобы духовно, чтобы посидеть. И все это спланировать, увидеть конкретные, четкие способы, как это все осуществлять, о чем мы говорим. И еще больше беды, которые у нас есть порой, мы даже торжествуем и радуемся, что 50 человек покаялось на евангелизации, когда зал на 400 мест. Слушайте сюда. Слушайте. Все великие люди и успешные люди, они становятся успешными не потому, что они просто хотели быть успешными. Все, у кого что-то получилось, и получилось хорошо, вот, получилось у них не только потому, что они работали, или хотели, чтобы получилось. А вот все, у кого получилось, это потому, что они мечтали, чтобы получилось не просто как-то, но чтобы получилось громадно, ну, как это, масштабно, грандиозно.
Вот, пока ты не начнет думать грандиозно, пока ты не начнет... Если ты будешь мечтать о 20 тысячах, сразу, что придет? Может быть, у тебя тогда придет 2000. Но если ты только сидишь и мечтаешь о 50 человек, слушай. Поэтому и 50 нет. Слушай, я вам точно говорю, жизнь свою корректировку дает. Жизнь такая штука, что она не так всегда выходит, как ты думаешь. Поэтому если ты вообще хочешь, чтобы что-то вышло. И все те, у кого получается это дело, это только те, которые вложили настолько сил, столько Божьей крепости, столько усилия вложили, чтобы получилось не просто как-то, чтобы получилось, не просто, чтобы получилось, хорошо. А вот, они вложили и придумывали так, все мелочи так рассчитывали. Они рассчитывали и застраховывали десятки раз и способы. Что даже если не получится ничего, от тебя будет 1000. Вы начинаете понимать, что я говорю? Только так оно получается. Но надо сначала заниматься тем, чтобы мы это знали, что мы хотим. И знали, как это привести в исполнение. Чтобы мы знали, только то, что ты увидишь, ты получишь. Ты должен увидеть, как эти все люди придут, способы. От чертежей нарисуй. Ты должен увидеть, почему ты уверен конкретно, что 100%. Допустим, я знаю, что все равно придет. Мы делали евангелизацию недавно, 400, это самое. Я всегда контролировал наших людей. Мы арендовали на 600 мест, да, по-моему? Я сказал им, вы должны так сделать, вы должны это все. Я этот отель добиваю. Я всегда спрашивал, откуда вы знаете, что вы делаете? Мы делаем. Откуда вы знаете, что будет это самое? Но потому что он говорит, нет, вы должны насколько все просчитать, как математика. Что вы знаете, что 1 + 1 будет 2. Допустим, мы отели делать для ветеранов. Как вы знаете, что будет? Но мы нашли одну организацию, они городской совет, администрации, они сказали, совет ветеранов, что они дадут свое. Я говорю, вот, что еще? Но они молодцы, они нашли, кроме этого, нашли еще 10 таких организаций, чтобы 10 раз страховать. Чтобы потом, я говорю, то, что они обещали, что передадут, или позвонят, или вы позвонили один, это ерунда. Давайте еще ветераны флотов, ветераны армии, ветераны того, 10 вот такие организации. И что вы уверены, что все уже получили в руках пригласительные. И, естественно, вы знаете, что произошло, когда они так сделали щепетильно. Не просто вот так, развешали афиши, разослали пригласительные. Как это было у вас? Даже некому было пригласительные разносить. А вот когда они уже, после этого уже опыт, я у них требовал так жестко. Даже, хотя, вроде бы, я должен провести эту евангелизацию. Пастор Сандей и так далее, может быть, на него люди придут. Я взял билет и поехал в Москву. Когда они сказали, что я не вернусь. И в это время мы открывали здесь церковь, эту новую. И делали евангелизацию. И это не я пошел. Пастор Эдди, который в центральной церкви, сам уже, и не надо, чтобы пастор Сандей был. Потому что они уже сделали все по расчете свои. Уже сделали, уже страховку всюду, они уже просчитали все, они уже, даже если никого не будет, даже если не получится, как мы рассчитали, то это точно зал заполнится, 600 человек. И когда 4 часа пришло, мне рассказали, что 4 часа уже они вынуждены закрыть дверь. Кто-то говорит, что люди не приходят в церковь, люди не каются Божьи. Уже 4 часа вынуждены закрыть вообще зал. И были настолько переполнены, что даже фойе переполнены. И человек 200 на улице еще. Что значит умение увидеть конкретно и спланировать все до мелочи. И рассчитывать это все. Вы понимаете, что я говорю? Не просто довольствуйтесь халтурой. Это наша проблема.
Dar fost mem sa halturoi. Lish pe cacta, te abia shotas de la. Porque é boga, esta não é dela. Não te na boga. É tu sabe, patom show me bog, show me patom mog. O casado falso na boga está on ni delas for you, ah? Né, show bog, é da bog te be pad viol. É ta ni bog te be pad viol. Show não ia molus, me molim sa. Слушай, еговисты, они так молятся, что мормоны тоже. Что у них в зале заполняются, а даже без молитв. Вы знаете, за счет чего? Организации вот такие. Я делаю новое, тем более Бог это уже делает в духовном мире. Оно явится, но пока ты не увидишь, пока ты не будешь знать, неужели вы не хотите это знать? Он задает нам вопрос, неужели вы не хотите знать? Теперь я вам задаю этот вопрос. Хочешь ли ты знать, что Бог новое хочет делать в твоей жизни? Вот, а если ты захочешь знать, ты сядешь. Ты сядешь за партой. И будешь исследовать и книги, и бумаги, и кассеты. Ты будешь слушать все то, что надо в этом направлении. Твоей деятельности, или того бизнеса, который ты начинаешь, или того, это самое. Вы видите, я считал то, что вы мне дали, список, все приложения. Слушайте, с этим приложением я могу хотя бы минимум 10 миллионеров понять. И я сейчас жду вас, я сделаю собрание, я должен с вами встретиться, и с теми, которые это писали. Потому что если они это приложение на эти бизнесы, все темы эти написали только, и если нету программы, потому что нету программы, вы мне не дали программу, может быть у вас есть, или у них есть. Потому что если будет программы, и учтено то, что я учу здесь, вы можете через 5 лет выращивать миллионеры, ни одного, ни 10, 100 можно найти таким образом. Если действительно хорошо подойти и грамотно. Но наши люди, проблема в том, что мы всегда получаем идеи, мы сделаем что-то, но просто хошь как-то. Еще раз говорю, люди, у кого получается, они так работают, не просто, чтобы как-то у них получилось это дело. Они работают, чтобы у них это получилось переполненной программой, грандиозно. Слишком. Чтобы даже тогда, когда это провал, ничего не получилось, все равно цель была достигнута. Вы понимаете меня или нет? Допустим, Бог мне это мудрость дал, когда в начале нашей церкви, моя молитва была так, чтобы было 1000 человек, прихожан, первый год, и из них хотя бы 100 человек были укоренены. Но, чтобы через 5 лет уже было 2000 человек в церкви. Через 5 лет. Церковь Слова Веры, Посольство Божие. Через 5 лет было 2000. Кто помнит, сколько у нас было через, когда наша церковь была 5 лет? Точно, кто знает? А? Да, 6000. 6-7 тысяч. Минимум 6 тысяч было, когда нас было 5 лет. А сколько я просил? 2 я просил. Я буду считать, что я состоялся, если я просил 2. Если будет 2000 через 5 лет церкви, я буду считать, что я состоялся. Но почему получилось больше, скажи мне? А почему получилось больше? Вопрос в этом. Бог может делать... Вот, допустим, кто-то мне говорит, отвечает. Хороший ответ. Очень умный ответ. Харизматический. Бог может делать намного сравненно больше, чем о прошлом просим. Аллилуйя. И таким образом мы все надеемся на Бога, а сами плашаем. Потому что мы говорим, мы же просим, Бог может делать больше. Наша проблема в этом и заключается.
Конечно, это Бог сделал больше. Но почему? Кто же все-таки ответит на этот вопрос? Так? И вы видели много сразу. Молодец. Если бы видели меньше, то Бог увеличил бы на ту норму. Но вы все говорите все правильно, но кусками. Кто может это все служить? Тот Бог, который вам показал много, Он живет в вас. Значит, вы внутри себя должны это много увидеть. И так же, как Он видит, как это привести, это много. Точно так же в вас это должно быть открыто. Как это привести? Это больше на философию похоже. Конкретно. Да, я слышу вас. Класс, дайте ему аплодисменты. Очень просто. Молодец. Молодец. Он, наверное, русский. А? Откуда? Вот я так и так. Сразу я понимаю русский. Конечно же. И сразу четко сказал. Ждал 2000 на самом деле. Но работа так, чтобы каждый год 5 даже пришло тысяч. Почему, допустим, в настоящее время, что есть корочки, которые пока новообращенные в нашей церкви, превышают уже миллиона. Почему? За 8 лет или за 9 лет. Вы знаете почему? А мне не нужно миллион до завтра, не нужно. На всю жизнь хватает это самое. Ну, я же не потому что я хочу, чтобы церковь была, миллион пришло ко мне, я умру вообще. То не в этом же дело. Но такой мощь работы, и я так, кто был пасторство, церковь слова верит, первые 5 лет, то знает, не сейчас, сейчас мы отдыхаем. Каждый понедельник лидерский, каждый какое-то служение, что-то. Мы гнали себе ужас. Посмотрите, все эти лидерские, все эти семинары, все эти миссионерские, это уже было тогда. Даже лидерские, это было в каком году? Еще в 95-м уже. Все то, что мы сейчас используем, это то, что было уже построено тогда. Мы гнали, как мы трудились, как это самое. Работали, как воля. Вали. Если ты хочешь, это не только я такой, а вот все, которые успешны. Конечно, есть такие ситуации, когда случайный успех. Но я тебе скажу, тебе не нужен случайный успех. Потому что вот случайный успех, как оно случайно приходит, так оно случайно уходит. Что я имею в виду случайный успех? Ты не ожидал, просто что-то сделал. Вдруг навалилось на тебе столько народа, что ты только наслаждаешься этим. Потому что ты не знаешь, как это строить. Ты это не построил. Как они пришли, так они уйдут. Не дай Бог. Допустим, кто-то приехал в город, сделал евангелизацию на стадион и оставил тебя все покаянные. И ты сразу первое служение у тебя 1000 человек. А потом через 2 месяца уже 200 осталось. Слушай. Кому знакомо это дело? Что? Бывает на второй день только 2 человека приходит, да? Да. Бог говорит, все равно, то, что я, чтобы вы заметили, Бог всегда очень делает новое в нашей с вами жизни. И это беда, если постоянно новое не происходит в нашей служении. Служение становится скучным, неинтересным, давление начинает приходить, и мы начинаем вообще-то расслабляться. А я вам скажу, когда мы с вами начинаем расслабляться, искушение больше становится. А когда ты гонишь со всех сторон, ты вернее, когда
Так свине, когда не до греха в это время. Бог всегда делает новое. И это наше дело искать это новое и обнаружить его. Где там написано, по-моему, Притчи 20, или где там написано, или 20. 25-2, да? Вот, Притчи 25-2, можно открыть это. Бог действительно что-то делает новое все время. Слава Божья облекает тайной дело. Скажите, Господь облекает свое дело тайной. А слава царей, а мы его царей, царей священники. Дела Божьи это облекать его дело тайной. И только царям доступно их. Только цари способны исследовать это дело и открыть для себя. Это дело царское. Поэтому только цари могут и господствовать на этой земле. Поэтому только цари могут и вести. Видите, царям надо исследовать дело, чтобы обнаружить. Поэтому прежде чем вы сможете стать и построить что-то великое, нужно вам уметь сидеть, обследовать дело. Но проблема наша в том, что мы часто не хотим сидеть и обследовать. Мы хотим сразу на бегом и все сразу получить. На поверхности летим. Это как я тогда бил ваши ребята, бизнесменов. Они мне говорят, то мед там, то там, пшеница там. Где? Каким образом? Где стратегии? Где пункты? Какие шаги? Где... Они говорят, это все уже договорено. Ерунда, договорено, это слова. Вот это надо учить ваши люди учить. Потому что, чтобы ты мог господствовать в этой земле, ты должен показать царские достоинства, царские приметы, то есть качества, характеры. Потому что Бог специально будет закрывать дела. Бог специально будет закрывать тайной, облекать тайной его, то, что он может даже делать. Но он делает, но только тебе, извини, не постичь это. Потому что ты слишком расслабленный, ты слишком поступаешь как... А почему Бог покрывает это все тайной? А потому что он не хочет дать жемчужины собакам, извините, те, которые свиньям, которые будут только топтаться над ними и так далее. Он должен сначала выяснить, из какого качества ты сделан, что ты можешь исправить делом, когда он тебя даст, что ты не развалишь вообще свое производство, что ты вообще не станешь позором для него. Поэтому нам надо уметь сидеть, организовывать, планировать и управлять. Если ты не будешь уметь управлять, зачем тогда ты ищешь большое? Всякое большое нуждается в управлении. Поэтому надо учиться нам. Никто не рождается так специалистом в этом деле. Всем надо нам исследовать дело, учиться, научиться делать вещи. Почему нужно это все обсчитать и исследовать? Потому что это помогает тебе видеть. Почему архитекторы считают все и чертежи рисуют? Потому что они имеют представление, что им надо сейчас делать. Благодаря этому. Они видят. И это считается мудростью. Притчи 24. 3-4. Четвертый стих говорит о том, что мудростью устрояется дом, и разумом оно утверждается. То есть мудрость, она должна сначала видеть наперед, чертежи нарисовать, а потом только разумом будешь утвердить. Но прежде чем утвердить, надо его видеть, строить. А вот дом это строится не тогда, когда уже камни на камни ставишь, а когда ты видишь.
Это когда мудрость, на уровне мудрости, когда ты все можешь прочитать, когда ты уже все полностью видишь, как оно будет. Тогда дом уже построен. Допустим, у нас даже земли еще нету. Сейчас. На наше здание. Нету даже кирпича. Нету ни земли, тем более кирпичи. Даже денег нет, чтобы его строить. Но вот это здание, мы уже его все видели. Какое оно будет. Оно уже построено. Не тогда, когда будет земля и так далее. Нет, оно уже есть. Не в духовном, в бумаге полностью есть. Какое духовное? Проекции уже есть все. Эскиз уже есть. Все рассчитано. Сколько метров, сколько это кирпич надо, сколько это... Все уже это есть. Вот мы уже знаем, что мы хотим. Никто уже не спорит, круглое ли оно будет, или длинное. Или... Мы уже все видели, что оно круглое. Вот, это то же самое с нашим с вами служением. Ты должен уметь вот эти рисунки выявить. Конкретный способ, как довести до этого. Сколько гектаров, сколько земли, сколько метров, сколько... Это самое, все просчитать. Когда ты это уже представление это имеешь, тогда у тебя нет проблем. Когда ты уже приступаешь строить, разумением уже тебе это утверждает. Бог, еще раз, не забудь эти истины. Бог всегда делает новое. И желает делать новое в моей жизни, в моем служении каждый раз. Вторая истина. Это новое должно являться, проявляться. Но чтобы она проявилась, мне надо исследовать, надо знать, надо видеть. Потому что Бог сокрывает свое дело тайной. И мне нужно только через исследование сами открывать его. Поэтому научитесь думать, как пастыря, раздумываться над проектами, над делами, над предложениями и выводить их тоже на обсуждение с другими людьми. Потому что ты так думаешь, а другой так думает. Обсуждайте. У советующихся есть мудрость. И таким образом вы оба видите намного более обширную картину. Вы оба видите, или вы все видите более совершенную картину. И, конечно, не забудьте, если вы не хотите проиграть, если вы не хотите потом разочароваться, вам нужно обязательно, если вы хотите успеть и быть успешным, вам надо обязательно не только думать на то, чтобы просто сделать дело, или только успешно его исполнить, или выполнить, или просто чтобы как-то выполнить задачу. А вам надо думать, как запасом всегда выполнять. Грандиозно. Намного больше, чем ожидаемый результат, запасно делать варианты такие. Ну, как вам сказать это? То есть сделать расчеты на больше, чем вы хотели на самом деле сейчас. Все победители, все великие лидеры, все, которые достигли что-то великое, они смогли только из-за того, что они думали не только об этом великом, который у них сейчас есть. Каждый из них имел 10 раз план больше, чем то, что они получали. Если вы планируете только побеждать, только победить. Допустим, если мы говорим о спринте, о 100 километровку или 200 километров, вы думаете, ну, я побегу, побежу, ну, буду победителем, да. Вот и только уже побежать и победить, вот, у тебя много сюрпризов и шоков ждет. Потому что кто-то тоже думает победить. А вот, если ты, наоборот, будешь считать, а сколько секунд нужно пробежать 100 метров? Значит, 9 секунд – это мировой рекорд. Никто еще в мире не пробежал больше 9 секунд и 7. Ага. Значит, я должен потренировать себя и спланировать, чтобы нацелиться на эти 9 секунд. Не просто как-то побежать и победить.
Вот я должен себя уже спрограммировать не на 9 даже секунд, а на 8 минут. Может быть, тогда я побежу 9 минут. Вы понимаете, что я говорю, да? Нацелиться на максимум. Нацелиться на намного больше, грандиозное, больше, чем ты на самом деле ожидаешь. Поэтому даже если не получилось, хотя бы хоть что-то выйдет. Видеть. Это все относится к тому, чтобы видеть. Как я вижу. На период. Бог уже делает новое. Она должна проявляться. Но пока ты неужели вы не хотите знать. Знать. Это значит видеть. А видеть, чтобы видеть, надо иметь чертежи, расчеты, исследования и так далее. Это позволяет тебе более четко видеть. Это понятно нам или нет? Потому что многие, не только бизнесмены, а вот вообще верующие, начинают какой-то бизнес. Когда МВ или МВ, как называется, начали, эти все МВ и так далее, начали, все кинулись туда. Теперь не найдешь никого, кто занимается этим. Они уже позажировались, потому что не исследуют дела, они просто кидаются и все. Сколько наших людей уже мы будем главными, мы будем первыми, не последними. Лозунгами хотят быть. Работа никто не хочет. Позор какой-то. Рекомендуем верующие на фирму и так далее, предприятия, их выгоняют отсюда. Увольняют все. Потому что за прогулку. Мы хотим верой сразу все завоевать. Аллилуйя. Мы будем хвостом, не головой, или как там. Мы будем головой, не хвостом. А? Да. То есть духовно они хотят все завоевать. Ну, молодец. Молодец. Наоборот, нам надо работать намного больше, чем те, которые уже были там до нас. И тогда у нас есть шанс быть главой, а не хвостом. Намного еще больше взять лишнее время и трудиться. Окей, давайте пойдем дальше. Хотел вам кое-что рассказать. Каждый успешный человек, великий лидер, может видеть на 3 уровнях. На 3 уровнях. Нужно уметь видеть не просто как-то, лишь как-то смутно, как-то. А вот надо научиться видеть на разных уровнях. Разными масштабами, разными тиражами, или как мы говорим, метражами. И люди, которые, если вы найдете великий лидер, успешный лидер на самом деле, они узнают друг друга, когда встречаются. Эти люди научились видеть на 3 уровнях. Первый уровень. Как вы можете видеть. Первый уровень. Каждый великий лидер не только фантазер, а реалист. Реалист – это человек, который видит реальное положение вещей и дает реальную оценку, реальное положение вещей. Как вам это сказать? Да? Правильное определение. То есть реалист – это человек, который видит реальные ситуации, как оно есть. Он себя не рисует картину фантазии, или просто себя обманывает, или раздувает что-то себе. Но эта проблема часто у нас бывает как христиане. Как верующие мы имеем тут проблему. Потому что мы не хотим вообще иногда замечать реальность. Мы говорим, что это не верующие так видят реальность. А вот потому что, аллилуйя, Бог все должен за меня делать. И мы начинаем
но просто себе какие-то мечты, воздушные замки какие-то рисовать себе. А потом, поэтому у нас все церкви, все члены церкви уже имеют свои бизнесы, все члены церкви уже имеют свое служение, все члены церкви уже миллионеры, все члены церкви уже большие пасторами, тысячами евангелистами и так далее. А на самом деле реально даже за квартиру не может платить. Я вам скажу, полно таких людей у нас. Он даже не может платить за квартиру. Слушай, если ты уже такой большой бизнесмен у нас, который будешь миллионером через год, хотя бы $100 заработаешь. Конечно же. Не, Бог сейчас все равно Бог сказал. Все равно Бог сказал. Все равно Бог сказал. Вот эти люди, они же некоторые из них члены моей церкви. Я вроде бы старший пастор, да? И я встречаюсь с ними, говорю, задаю им вопросы и говорю, но это же нереально, то, что вы говорите. Но каким образом вы это будете? Они говорят, все равно, пастор, я знаю, что Бог сказал. Но я говорю, но все равно, я вам говорю, как пастор, что все равно ничего не будет. Они говорят, даже если вы не верите, все равно Бог сделает. Я начинаю думать, Боже мой, ну, я уже не понимаю ничего. Вроде бы даже их пастор, да? Но это пастор, вы не понимаете. То, кого учит. Курица учит, или вернее, яйца. Яйца ищет курицы. Я, по-моему, должна это делать наоборот. Но они уже научились. Я начинаю понять Павла, который говорит, вы уже сасываетесь без нас. Вы уже обогатились без нас. Вы уже слишком, ну, молодцы вам. Слушай, какой бы ты ни стал успешным или вообще умным, твой лидер всегда кое-что знает, который ты еще не понял. Даже ты можешь даже иметь больше, чем он имеет, или больше показателей, или больше, чем это самое. Но никогда не думай, что уже не стоит ему слушаться. Или прислушиваться. Он все равно, он может не говорить. Но когда дело доходит до дела, он все равно кое-что выдаст, который заставит себя хватиться за голову. Да, а я это еще не понял. Или вообще еще не видел. Братья и сестры, особенно пасторы. Конечно, есть место для веры. Конечно, мы люди веры. Не думайте, что пастор Сандей против прогнозирования или, как это сказать, или планы, период, или мечты, или ведения. Конечно, я это сам учу. Конечно, я это тоже проповедую. Конечно, я верю в это. Конечно, я хочу, чтобы вы имели видение. Но пока то, что есть на сегодняшний день, научитесь жить реальностями, оценивать реальные ситуации. И учите ваших людей об этом. Когда я проповедовал об этом, я назвал его «Разумная вера». Кто слышал эту кассету? «Разумная вера». Если вы его не слышали, возьмите его. Когда я эту кассету читал, даже некоторые перестали ходить в нашу церковь. Представляете? Они настолько привыкли иметь воздушную веру, что когда я проповедовал о разумной вере, разумная вера, они думали, что это против вообще Евангелия я проповедовал. И что пастор Сандей стал пятидесятником. Слава Богу, что не православным стал. Не, извините, священник, я... Не, это отец сказал. Ну, конечно, православным можно бить, но... Короче, просто...
должна быть разумная. Пастор Прилипина, вы помните, когда вы пришли ко мне первый раз? Вы говорите, до конца года у нас будет столько предприятий. А я говорю, откуда вы будете брать? Говорю, мы будем учить их, мы в библейской школе будем это самое ожидать. Потом в конце года я спросил, сколько у вас там получили? Ой, Иисус навы не идут или не растут, или, ой, такие сырые приходят. Надо потом их научить. Учить и учить. О, они такие не готовы еще. Я поняла, что нужно столько времени с ними проводить. Сколько? Молодец. И не надо было раньше сказать 600 какой-то предприятие, или 600 лидеров, или 500, или 200. Прежде чем сказать это, я должен уже не только планировать, рассчитывать, исследовать, что точно, и что такое рассчитывать и исследовать способ подготовки людей, способ обучения, выявления их, подготовка лидеров, ставить их на место и рассчитывать определенные проценты, которые подведут все равно, которые все равно обещают не сделают, которые наоборот, что я должен сразу рассчитывать, что из этих 300, которые пришли даже, только 150 дойдут до конца. Ну, даже если 200 зайдут до конца, но только 50 из них только будут. Именно после всех этих расчетов и еще перестраховки, я должен сказать, 600 должен быть. А то потом приходится говорить, ой, много раз. Потому что вы обнаружите, что они не готовы. Вы обнаружите, что завод пока еще не принимает. Вы обнаружите, что некоторые еще даже семьи имеют проблемы. Вы обнаружите много чего. Великие лидеры, они люди веры. Все есть люди веры, но они не забывают реальность. Допустим, Авраам, написано, они мне говорят, что говорят? Если бы Авраам смотрел на реальность, у него Исаак бы не родился. Я говорю, молодец, на такие у нас. Это правда, он не смотрел на Шрева его жену, так написано римлянам. Что не смотрел. Они думали, что они меня уже поймали в тупик, загнали пастора. Но дело просто в том, что я знаю, что есть что-то другое. А я знаю, что до того, как он перестал смотреть, Бог уже настолько его уверял, что даже ангелов послал. И говорит, через год, через такое время, у тебя будет, даже когда он это даже сказал, с ангелами 3 только даже пришли. Аж 3 ангела. А уверяли их, что через год будет. Даже при этом Сара не могла поверить. А Авраам до того, сколько раз он уже переспал с этой девушкой, ну, служанкой, чтобы застраховаться это дело. Серьезно, не только, что это было или не было, даже от того ребенок родился. А чтобы сделать девушку беременную, не только с первого раза получается. Он... Что? Откровение? Не, как почему откровение? Вы все считали. Так что даже Авраам, он не сразу святой стал. Конечно же, он получил такое удостоверение и уверение от Бога,
Что даже после такого идти поверишь. Ну, если ангелы уже аж 3 сразу явятся тебе и скажут, что ты будешь, даже в столе ты поверишь. Ну, я понимаю, что я говорю. Тут одна девушка у нас в церкви, ни ангел не явился, ни черт не явился, ничего не явился ей. Без мужа она пришла ко мне и говорит, Бог мне сказал, что у меня будет ребенок. Вы думаете, что у меня опыта мало по жизни? Я уже столько навиделся. Ты не можешь быть пастором такой церкви, чтобы тебе не хватало таких вещей. Сколько хочешь. Я говорю, сколько вам лет? Ну, скоро 50. Я говорю, молодец. Ровесники. Я говорю, у вас муж есть? Нет, только бывший муж есть. И я не могу с ним иметь ничего, потому что он уже свое, он живет свою жизнь, я живу свою жизнь. Я говорю, хорошо, если вы пойдете в блуд, я вас сразу исключу из церкви. Он говорит, не, вы что, пастор, что вы имеете, как это я пойду в блуд? У вас никого нет? Конечно, никого нет. Она говорит, даже Бог уже мне дал дату, какую я рожу. Серьезно? 9 какой-то сентября или октября. Я говорю, серьезно? Она вполне серьезно. Это же не сумасшедший, это же вроде бы нормальный человек. Это же вроде бы нормальный человек. Я говорю, а как это будет? Она меня сделала такой недуховным. Она так на меня посмотрела и говорит, ну, пастор. Что я ищу сам себя виноватым, не почувствовал сразу. Говорю, ну, пастор, вы что, разве это не была с Марией? А я говорю, какая Мария? Ну, мата Иисуса, у нее же тоже мужчины не было. Говорю, ну, вам, я не понимаю, я говорю, это не смешно, это вы уже сдвинулись. Ну, потому что я продолжаю быть добрым пастором. Я сказал, alors, извините, moi, я действительно что-то не дотягиваю. Прошу прощения, но давайте так договоримся. Давайте так договоримся. Пускай придет год через 9 марта или 9 какой-то октября. И слушайте, если у вас будет ребенок, я сам сразу буду перед церковью буду покаяться. Но если не будет, то у вас будет проблема со мной. Она говорит, я знаю, что я даже это увидела ребенка, у меня сон был, у меня откровение было, у меня то будет, у меня даже имя уже есть ребенка. Через 3 месяца я ее увидел. Она говорила, я была в России. Потому что ребенку должна быть уже 5 месяцев. И что врач? Ну, обследовали и говорили, что ребенка, вы не беременны, у вас нету вообще предпосылки, вообще вы не можете быть беременной. Она говорит, но слава Богу, что когда я услышала свидетельство этой женщины, которые вырубили, но выразили трубы, и все равно она беременна, я знаю, что что-то самое со мной. Ну,
Она начала мне говорить, что трубы удалили. Что откуда же? И когда она уже была беременна 2 месяца. So, если откуда тогда, если врачи говорят, не может быть ребенка, уже беременность появилась 2 месяцным беременность, но это самое. Это было такое у нас в церкви. И она говорит, вот, если такое было, короче, она меня сделала полностью виновата. Я говорю, хорошо, все, тогда я согласен. Будем ждать ребенка. Я даже не знаю, что с ней сейчас делать. Чему я говорю? Ваша вера должна быть реальная. Не фантастическая такая. Ну, слишком, это уже много фантастическое, значит. Слишком фантастическая. Фантазия не нужна вере. Каждый великий человек, кто действительно состоялся как великий человек и великий лидер, он научился смотреть реально на положение. Хотя он человек веры, хотя он, верит Богу за сверхъестественное, но он сначала видит основание для его веры. Потому что вера же есть осуществление. Он видит осуществление ожидаемое. И уверенно в индивидуум сначала есть осуществление. Он видит, что-то осуществляется. На английском это слово написано faith is the substance. Вот не осуществление написано там, а вот слово субстанция. Вера есть субстанция ожидаемое. Как бы, а субстанция это значит что-то можно ощутимое, что-то видимое, что-то реальное, конкретное. Основание. Вера всегда должна иметь основание. Давайте мы так скажем. Вера должна иметь основание. Вот. А что такое основание? Это те расчеты наши. Это те калькуляции. Это те исследования, которые мы уже сделали. Это те проанализированные почвы, которые мы уже сделали. Это те пригласительные, которые мы уже сделали наперед. Это те обучения, которые мы уже сделали. И потом мы полагаемся на Бога, что все, что мы усилия, которые мы уже положили, оно даст результат. Потому что ты можешь посеять семя, но ты не знаешь, что там происходит в земле, в почве с этой семя, которую ты посеял. Только Бог, возвращающий, знает. Так что не поливающий, не сеющий решает, а Бог, возвращающий. Но вдруг ты говорил, но я даже не буду ничего сеять. Даже поливать не буду. Все равно будет у меня урожай. Ну, извини. Но недалеко ты человек. Поэтому у тебя вера будет иметь субстанцию, только когда ты пойдешь посеять все равно. И когда ты видишь все условия, все принципы, все требования, по фермерству. И когда ты видишь, и ты будешь поливать вовремя, и не переполивать, и не удержаться от этого, когда ты все сделаешь нормально, тогда твоя вера должна будет иметь основание. Кто-нибудь понимает меня или нет? Это то же самое, как мы говорим, не у меня голова не болит, а умирает под постели, не поднимается, под это самое, под одеяло. Умирает. Даже на улицу не может, даже кушать не может. Голова у него раскалывается на 2, кричит и говорит, нет, у меня все равно не болит голова. Ну, слушай. Павлову надо тебе отправить. Вера не обозначает отрицание реальности. Ты должен сказать, да, у меня голова болит, но я верю Богу, что пройдет. Потому что на почве это столько дровов наших ребят поломали вообще. Сколько дров поломаны. И голов тоже говорят. Вот, человек, но те, которые становятся... Почему люди в миру чаще нас становятся успешными? А потому что они умеют реально смотреть на ситуацию. Реально смотреть. Трезво оценивать ситуацию. Вы знаете, столько бизнесменов в нашей церкви, именно большие, которые успешные, им так обидно за верующие. Они даже не хотят брать верующих уже. Потому что они говорят, они просто какие-то ненормальные. Они реально никогда не смотрят на ситуацию. Трезво не могут оценить ситуацию. Фантастика и фантазия мира сего.
Братья и сестры, если вы действительно хотите достичь успеха, иногда не то, что даже реально надо смотреть, иногда вам надо специально убавлять некоторые вообще даже это самое, чтобы успокоиться, чтобы вы могли больше еще работать. Это называется разумная вера. Разумная вера. Допустим, Иисус Христос, Он не просто вышел на улицу и начал открывать слепым глаза. Нет, дорогуша. Он сначала пошел к Богу, всю ночь пробил там с Ним молитвой. Заражался так, что не только глаза откроются, а и мертвый вообще поднимутся. А мы вот с вами хотим построить большую церковь. Ни поста нету, ни молитвы, ничего. Только все на ура и все. Кто-то, я знаю человека, который me послали отсюда начинать церковь в другом городе. Как Иисус сказал, он себе здесь на пролете кушает и ест, и пьет даже. Себе гуляет, себе как все. Но зато бегает туда-сюда, чтобы делать рекламы, все. То есть рекламы, деньги, требует, аппаратуры покупает. А сам в духовном мире никого не высвобождает. А потом поехал на евангелизацию, и потом плачет. Кто-то слышал, что мы здесь делаем служение помазания. И взял себе, назначил то же самое. Молодец. Но только у себя в помазании такого результата нет. Потому что он назначает себе служение помазания, он даже не понял, что к этому дню надо готовиться, что надо искать Бога, надо уединиться, надо разрушить, надо в духовном мире уверить себя, успехи, как это сказать, победу застраховать в духовном мире заранее. Потому что это служение помазания, или исцеление, чтобы когда это служение уже пройдет, чтобы ты был уверен, что все, кто придут, с какими бы ситуациями бы не пришли, с какими бы проблемами, болезнями бы не пришли, что ты уже заранее все эти вопросы уже решил, прежде чем ты выйдешь на сцену. Кто-нибудь понимает? Это для физических глаз не видно, что Бог или Иисус застраховался. А вот он еще как застраховался. Мы еще не говорили о 40-дневный пост, который он брал в самого начала. Он так застраховался, что, о, Боже мой, нам еще далеко до него. Это разумная вера называется. Разумная вера. Разумная. Итак, все люди, у кого что-то получается, точно вам говорю, они уже где-то смотрели ситуацию с реальностью. Это как мы когда-то, когда мы сначала только что начали выезжать за городом, поститься и молиться с нашими пасторами. Первые разы, когда мы поехали, там были такие пророчества, что вот сейчас город, Украина, изменится, все, и все на таком эйфории находились. Что они потом только после раз, когда мы уже встретили на второй пост, они уже исповедовали друг другу каждый. Что мы думали, что мы приедем в город, и сразу мы просто войдем в метро или автобус, сразу все начнем перепадывать, и мы падать и каяться, и мы только начнем проповедовать, и просто все двери разломываются, и все стесищами наполнят наши залы. Но трудились и видели, что слушают. Хорошо, даже если 2 человека или десятки добавилось. А то так по-прежнему и все. Даже после 10-дневного поста. А слушай, дорогуша, то, что ты постился, это же не значит, что не иди собирать урожай. А? Вот я постился и буду сидеть дома, и сами по себе
картошки доставят себе в мой двор. И даже эта картошка сама себе расчистится. А потом сама себе пойдет в кастрюлю. И само себе включит газ и жарится хорошо. И само себе накроет стол. И только пригласит меня с постели съесть и есть. Ну, хороший молитвенник. Ну, молодец. Ну, молодец. То же самое в духовном мире. Мы уже с вами молились, постили 10 дней на посту. Значит, теперь приедь домой и пахай, да. Пахать надо. После поста приедь домой и начни пахать по-хорошему. Еще больше, чем ты делал до поста. Потому что теперь можно и пахать. После того, как ты уже в духовном мире забил гвоздь. Теперь-то можно и пахать. После того, как ты уже расчистил путь в духовном мире. Теперь-то можно пахать. После того, как ты уже связал бесы, которые держали этих людей. Теперь-то можно разойтись и вдохновлять твою церковь. И вдохновлять в них дух. Чтобы они пошли в каждую улицу. Теперь-то можно приехать и начинать печатать газеты. Теперь-то можно выйти на телевидение. Теперь-то можно кричать по радио. Потому что ты уже в духовном мире высвобождали эти людей. А вот так часто у нас так бывает. То одно делали, то другое не делали. То молимся и думаем, что само себе остальное сделается. То евангелизируем без молитвы вообще. Вообще какие-то крайности, непонятно. А это все должно идти вместе. Что? Что-то дошло до Маламода. А? Откровение. Да. Вот. Люди, у которых что-то получается на самом деле, они вот научились вот так реально видеть вещи. Смотри на ситуацию. Вот это то первое, то, как великие люди видят. Они сначала видят реальное положение. Это в начале. Ты должен видеть реальность. Смотреть реально на ситуацию. Второй. Великие люди научились не только реально видеть ситуацию, но после того, как они реально видят, они еще и научили себя видеть в рамках вероятности. Рамка вероятности. Что такое вероятно? Они говорят, что вероятно такое может быть. Что такое вероятности? Видеть в рамках вероятности. Это значит, они делают свои планы и прогнозы. Прогнозы. Перспективу. Они не только перспективу видят, они делают прогнозы к этому перспективу. Они допускают. Они допускают. Вероятность. Допускают. Но это может быть, это не может быть так, может быть так, может быть так, может быть так. Но они, как вам сказать, подходят с разными точками зрения, и они не видят это пока, но они наперед забрасывают как бы сеть туда. Это как рыбаки. Забрасывают это самое. Сеть или... Удочку, да. Бросают удочку туда с надеждой. Вероятность. Надеждой, что что-то там есть. И что-то попадется. Но они уже подготовили удочку. Они уже там, эта рыбушка туда сцепили. И они уже потом бросают туда. Червячок, да. Я не рыбак, поэтому.
Вот. И вы тоже, братья и сестры, научитесь видеть в этом перспективе. В этом в ракурсе. Давайте научимся тренировать себя. Реально видеть, это всем просто. Вот. Тренировать свой дух и тренировать свой мозг. Работать на перспективе, допуская и видя вероятные положения и ситуации, развитие, вероятности развития событий вокруг себя в своем служении. Допустим, все то, что я говорю, что у нас будет через 5 миллионов и так далее, это я вижу как вероятное. И я вижу вероятность развития событий по-разному. И такой. То есть вообще-то все великие лидеры, они должны видеть на 3 уровня. На 3 уровня. Первый уровень это видеть реальность. Второй уровень это видеть предел допустимого, вероятности. Они видят вероятности. И эту вероятность они обосновывают. Эту вероятность они подсчитывают. Эту вероятность они потом двигаются к этой реальности. Они заставляют события это работать на них. Но если мы будем просто ждать, чтобы само собой что-то произошло, и только ожидаем, что, просто живем, просто позволяем, чтобы жизнь сама несла нас, и только сталкиваемся, после того, как уже все произошло, то слушайте, мы будем проигрывать всю жизнь. Искусство лидерства заключается в том, чтобы ты опередил чуть-чуть событий. Чтобы ты в чем-то опередил. Чтобы ты в чем-то раньше видел. Чтобы ты в чем-то уже это предполагал. Чтобы это тебе не был шок. Вот в этом заключается отличие лидера. Он отличный лидер, когда он может чуть-чуть это увидеть вперед. Это уже предполагал. Он уже рассчитался за это. Он уже подготовился к этому. Он уже рассчитывал это ход, и он уже подготовился к нему. Поэтому церковь для вас, это не просто куда вы приходите. Куда вы приходите каждое воскресенье, и каждый четверг, или каждую среду, и настраиваете аппаратуру, месяц прославления, да? И группа порядка, помогаете. Или вы просто приходите наоборот каждое воскресенье, и вы берете свою Библию и идете на кафедру. И каждый раз, день ото дня, вы так работаете. День ото дня, церковь. Вы просто приходите и проповедуете. Приходите. Нету перспективы развития лидеров. Нету собрания назначенные лидерские. Нету перспективы формирования будущих помощников пасторов. Нету перспективы и планы строения церкви по насаждению еще какие-то новые церкви. Нету планы финансового развития. Нету расчетов, по тому, как кто будет работать с новообращенными. Нету планы. То есть... Так, служение будет грузом таким образом для вас. А надо все это планировать, увидеть вероятные сюжеты, варианты далеко еще, наперед еще. Опережать изначально. Притчи 27, мне нравится, как там написано. Притчи 27, 12 стих. То, что я сейчас вам говорю, видеть вообще-то, это мудрость. И написано, мудрый или благоразумный видит беду. И что? Укрывается. Мы видим вероятности вещи, развитие событий на Украине. Вы думаете, что я просто так начинал церкви? Вы думаете, я просто так даю людям полномочия?
воспитываю их, чтобы они сами начали вести служение сами по себе. Вы думаете, что я просто так придумал институт преобразования личности, и общества и восстановления личности? Вы думаете, что я просто так начинал 10 церквей до мая, еще в Киеве? Просто так мы делаем все то, что мы делаем? Семинары эти, вы думаете, что это просто так? А потому что я хочу что-то получить через 10 лет. Спасенную Украину, может быть. Или через 20 лет. Мы видим, мы прогнозируем события. Мы как бы антенна, как мы навигаторы, как улавливаем. А? А вот неопытные идут вперед и наказываются. Что это значит? Неопытные или неразумные вообще-то. Разумные, благоразумные и неразумные. Неразумные, он просто себе позволяет идти вперед, чтобы вода его текла вперед, несла его. По течению идет. Слушайте, братья и сестры. Какое у вас служение? Может быть, ты не пастор. Или, может быть, ты пастор, может быть, ты второй пастор, или третий, может быть, у тебя лидер, может быть, у тебя какое-то призвание, может быть, бизнес. Насколько ты видишь? И насколько ты готовишься, как ты все события вокруг себя готовишь. Тому, что тебя ожидает завтра, или может ожидать завтра. Какие вероятности уже есть вокруг твоего служения? Вероятные ходы, вероятные поступки, вероятные возможности. Вот, если вы хотите действительно состояться и быть великим, и крупно состояться, научитесь видеть на втором уровне тоже. Вероятности. И в этом вам поможет, тем более мы верующие с вами, нам поможет Дух Святой. Он будет показывать так. Он говорит, что Дух Отца Моего, то, что я учил, будет вас напоминать. И Он будет вас тоже учить наперед. Дух Святой вас будет учить. Если мы будем полагаться на Духа Святого, чтобы видеть наперед, планировать наперед, рассчитывать наперед, то служение для нас это не будет обузой. Служение будет запланированный, стабильный рост и успех. Рост и успех. Допустим, наши церкви здесь. Только 2 года тому назад мы начали ездить. Я начал ездить, проповедовать. 3 уже будешь. 2000 год. Мы сначала занимались церковью здесь, в Киеве. Готовили здесь людей. Но когда Бог уже сказал нам начинать церкви в Америке, сразу начинать, что поехали в Америку. Я уже раньше слышал, у кого-то там церковь в Америке, у кого-то там уже филиал где-то в каком-то городе, у кого-то там уже. Я уже слышу про это, такие вещи 8 лет. Но я не позволил себе спешить. Мы тоже пошлем миссионера, мы тоже что-то начнем. Я делаю свое дело здесь. И вижу перспективу, и готовлю к этому перспективу. Теперь, когда мы только начали церковь в Америке, год сейчас, да, как пастор Василий поехал, чуть больше. Уже на 2-й годовщине церкви, до конца этого года мы планируем открыть 6 церквей в Америке. Это за 2 года. Что значит расчет, планы, подготовки, хладнокровный расчетливость, трезвый подход, перспективно. И к этому перспективу надо сейчас уже начинать
Готовиться. А почему нам нужно вот так видеть? Чтобы мы могли знать, что делать сегодня. Поэтому я постоянно говорю, то, что я живу на 15 лет вперед. Что я имею в виду? Я вижу, что будет через 15 лет, через 10 лет. И сейчас, учитывая 15 лет там, я уже забиваю гвозди какие-то, я уже сею. Я уже некоторые вещи делаю, которые будут давать результаты только через 10-15 лет. Вот почему нужно научиться видеть на перспективу. Вот. И вероятные вещи, на вероятности, вероятные вещи забивать. В своей семье, в своей жизни и так далее. Вопрос к вам. Давайте мы закроем глаза на минутку. Брось взгляд на будущее, на перспективу твоего служения, вообще твоей жизни. Что будет? То же самое, как сейчас? То же самое, как сейчас? То же самое, как сейчас? Тупое существование, только ходьбы до церкви и обратно. Ты только успеваешь знать, что твои дети уже выросли больше, а ты стареешь и все. Нету планов, нету конкретных расчетов, движения и событий. В какие перспективы ты ждешь? Рисуешь себе, ожидаешь, что будет. Позвольте Духу Святому рисовать вам картины. И когда появятся эти картины, начните думать о пути, исследования, расчетов, шаги, способы, стратегии. Это самое главное. Даже не видеть самое главное, а видеть пути, стратегии, способов, расчеты. И то, что Бог вам показывает, это все фиксировать. И потом начинать трудиться тому, чтобы это все осуществилось. Это все реально. Если Бог вам показывает, значит, Он уже это делает в духовном мире. Но чтобы оно явилось, нам надо его видеть, сначала знать, а потом видеть, а чтобы видеть, надо рисовать картины. Спасибо. Третий уровень, на который всякий великий лидер видит. Хорошо, до того, как я вам дам третий, пускай каждый пишет себе, что он увидел. Стратегии, способы, расчеты и так далее. Константируйте, просто константируйте ваши видения. Кто начинает видеть, что то, к чему Бог вас призывает, это возможно на самом деле. Серьезно, я серьезно говорю. Вы начинаете больше верить, что, слушай, я могу, я состоюсь вообще-то. Получится. Shakala Ramakazandaya. Shakala Ramakazandaya Lavakosotoya. Yes. Вот проблема не потому, что Бог что-то новое не делает или не хочет делать. Проблема не потому, что Бог не хочет, чтобы мы имели или успех, или что. А вот проблема, потому что мы не знаем, как это делать. Мы не знаем, как идти и дойти до этого. Вот на третий этап, на котором вы должны научить себя видеть. Всякий великий лидер это умеет делать. Это видеть возможное с точки зрения
Это увидеть с точки зрения возможностей. Возможностей. То есть не то, что я неправильно сказал, что увидеть возможное, а вот видеть с точки зрения возможностей. Так правильно. Увидеть. То, что ты увидишь с точки зрения возможностей. Не твоей возможности, или, может быть, даже лучше возможного сказать. С точки зрения возможного. То есть видеть, что ты уже увидел впереди вероятность, а потом ты начинаешь это посчитывать. И ты начинаешь обосновывать это все. И это становится не только вероятностью, но и возможностей. Возможности. Да. Потому что разница между этим и другим в том, что второе – это как мечта. Каждый может мечтать. А вот третий – это как не реальность еще, а вот возможности. Это как возможности. Ты уже не просто мечтаешь, ты уже имеешь планы, ты уже имеешь подлоги, ты уже имеешь шаги какие-то, которые сделаны. Допустим, я вам приведу такой пример. До того, как я уйду к Иисусу, хочу, чтобы через меня познали Иисуса Христа 500 миллиардов человек. Но для меня это на уровне второго. Вероятности, мечты, идеи. А вот до того, как я умру, хочу, чтобы спаслось 5 миллионов украинцев. Вот это для меня теперь уже не только мечта или вероятно. Для меня на сегодняшний день я уже сделал настолько, что если даже я уеду с Украины сегодня, все равно 5 миллионов будет. Последствия. Это уже вижу это конкретно. Не потому что я верю Богу. Просто так. А вот потому что что-то уже сделано. Я уже вижу некоторые ходы и некоторые гвозди, которые уже забиты, которые позволяют мне видеть с точки зрения возможного. У меня еще нет 5 миллионов, даже нет конкретных доказательств, как бы сказать, или подтверждения, или, обыкновенный человек не увидит этого. Вы понимаете, что я имею в виду? Обыкновенный человек даже скажет, что я сумасшедший фантазер. Но я-то уже не только даже верю, что это мечта. Это уже для меня невероятность. Это для меня уже конкретность. Это уже реальность. Не реальность. Это еще не реальность. Реальность это когда уже есть. А вот это уже возможность. Я уже мыслю и вижу с точки зрения возможности. Возможного. Понятно вам это или нет? Вот. Теперь посмотрите на эти видения, которые вы писали вчера, сегодня. Что у вас на сегодняшний день находится на уровне вероятности, и что у вас уже находится на уровне возможностей. Посмотрите, подумайте в своей жизни сейчас. Если это пока на уровне вероятности, что вообще еще ничего, нету основы ни для возможностей, то ничего страшного нет. У всех так начинается. Это ничего страшного. Это у всех так начинается. Но это, по крайней мере, уже хорошо, что хотя бы вы начали видеть что-то. Перспективу, мечту. Это уже хорошо. А если вы уже видите, хотя бы не реальность, еще реальным в то, что вы писали, но вы уже видите хотя бы на точки зрения возможности, то молодцы. То вы уже, слава Богу, вы уже продвинулись, вы уже работаете, значит. Уже работаете. Но однажды вы сможете это видеть реально тоже. Опять мы возвращаемся к первому. Когда это уже все осуществится, опять мы возвращаемся к первому. Это уже твоя реальность сегодня. А когда эта реальность уже и появилась,
опять тебя надо снова, надо опять мечтать о новом. Другом непостижимом надо опять начинать мечтать. А когда это постижимо, это самое, ты начинаешь опять возможным ее делать. А потом, когда это станет реальностью, а потом ты должен. Вот вся жизнь великих людей только так. Кто-то говорит, ну что ему еще надо? Он уже миллиардер вообще. Зачем ты еще работаешь? Зачем ты еще что-то делаешь? А вот все великие люди только вот так видят жизнь. Только вот так мыслят вообще. Не бывает у них точки, что я приехал, или я уже сделал, или я уже что-то. Обязательно что-то появляется еще впереди, на горизонте, который они хотят покорять. Откройте, пожалуйста, Екклесиаст 11. Екклесиаст 11:7. Вы заметили то, что вы ответили на то, что я говорил, чтобы вы выяснили для себя, какой сейчас у вас, на каком этапе находится. Из того, что вы написали, как свои видения и мечты. Екклесиаст 11:7. Написано такие слова. Сладок. Что? Что сладок? Не слышу вас. Что сладок? Скажите все, сладок свет. Это то, что Бог с нами делает на этой неделе, друзья. Потому что некоторые из вас думают, что сладок только мед. Но есть еще кое-что, которое бывает сладким не хуже меда. Что? Свет – это знание. А? Знание – сладок. Сладок – знание. Сладок – знание. Сладок – знание. Когда ты знаешь, куда тебе идти, когда ты видишь свет на одном уровне, на второй, на третий, твоя жизнь становится сладким. Твоя жизнь становится как? Сладкой, сладкой, сладкой. Вот почему можно быть пастором без слез, с наслаждением. Потому что ты ходишь во свете, окей? Ты ходишь во что? Во свете. А свет что он? Сладок, окей? Свет доставляет тебе сладость, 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 сладок. Поэтому и не стоит нам начинать вообще какое-то дело без этого дела. Без света имеется в виду. Не стоит. Не стоит. Потому что будешь трудиться без света, наслаждения не будет. Наслаждения не будет. Свет – это знание. Кто уже знает заранее, что ты будешь делать. Не закрывая Екклесиаст, давайте вернемся в притчи. Кто-то уже понял. Может, кто-то даже знает, какой стих. Я хочу открыть притчи. А? 13 глава притчи. 13 глава. 16 стих. Всякий благоразумный действует чем? Со светом, сознанием. Сознанием. А глупый выставляет свой показ. Свою глупость на показ. Все. Поэтому ему тяжело. Вот если он благоразумный, мудрый, ничего не делает без света. Он сначала знание приобретает. Как это? Он сначала видит все наперед. А потом делает. Тогда ему будет сладость. Потому что свет сладок. Свет уже у него есть. Знание дает ему свет. А когда свет это уже есть, его путь сладкий. Он наслаждается, окей? Наслаждается с этим делом. А если вы чуть-чуть вещи посмотрите. 15 стих, притчи там же. 13-15. Добрый разум, то есть разум наполненный светом. Добрый разум доставляет приятность. Кто говорит, что тяжело его служение?
Потому что нету доброго разума там. В общем дело. Вот в чем дело. Только говорит, что служить Богу, как ты делал? Потому что, слушай, надо было готовиться сначала. Надо было заверять себе добрым разумом, светом напой тебе, напой свою дорогу светом, накрыть светом свой путь, то, что ты будешь делать, видеть на все 3 уровня. Хорошим разумом. И это все будет доставлять тебе приятность. Пастором без слез. Приятность. Приятность. Путь же беззаконник, жесток. Но это плохой перевод. В оригинале написано: добрый разум доставляет разумному, мудрому приятность. А вот путь же невежды. Путь невежды жесток или тяжелый. Путь невежды тяжелый. Тяжелый. Жесток, тяжелый. Потому что он не знает. А вот благоразумный, разум его доставляет ему приятность на его пути. Все приятно. Свет, сладок. А вот, который невежды, то не знает, он без света, во тьме ходит. Его путь жесток и ужас. Он только спотыкается и падает, и все. Тяжелый его труд. Поэтому, если твой труд тяжелый, значит, ты кое-что еще не знаешь. Что-то тебя не хватает, значит, не достает. Не достает. Не достает. Не достает. Не достает. Вернемся к Екклесиаст 12:7. 11:7. Сладок свет и приятно для глаз видящего видеть солнце. Кто из вас знает, что когда даже вы видите солнце, вы его не трогаете? Или кто уже, кому удалось уже солнце трогать? Не надо трогать. Самое главное видеть. И это уже доставляет его приятность, удовольствие. Видеть – это ключ к наслаждению и радости в служении. Вот о чем речь. Что есть ключ к радости в служении? Видеть. Добрый разум. Видеть свет. Потому что свет что? Сладок. И видеть свет солнца. Не надо трогать солнце. То, что вы написали, эти ваши видения, то, что вы еще не трогаете их, она еще не стала реальностью, но ты уже видишь, как его делать. Уже тебе понятно уже. Тебе уже приятно. Ты уже вернешься в свой город зараженным. Что есть приятно. Ты уже с ощущением, что да, я теперь уже знаю, куда идти, как-то. Это уже совсем другое дело. Или вам так не кажется? Не чувствуется так, то, что я сейчас говорю. Не чувствуется, да? Свет доставляет приятность. Свет сладок. И приятно для глаз. Таким видеть солнце. Не надо даже трогать солнце пока. Но если ты будешь видеть все пути, как тебе достигать это, как это делать, ты уже все нарисован себе, ты уже все прочитал, ты даже будешь служить Богом с приятностью. Ты будешь даже это все осуществлять в радости. Тебе приятно работать вообще для Бога. Тебе приятно идти на пост, уединиться. Тебе приятно идти, жертвовать другое, потому что ты видишь, к чему это приведет. Кто-нибудь слышит меня? Вот эти все вещи, они оттачивают наше служение. Свет, свет, свет. Свет. Я заканчиваю, чтобы мы могли успеть. Собрание у нас будет миссионерское, то есть для всех дочерних церквей. И
приемной церкви, все в душевной церкви мы будем иметь сейчас собрание. Но до того хочу сказать одну фразу. Еще одну фразу хочу сказать. Добрый разум доставляет приятность. Вы это уже слышали. Все это света не бывает без уха слушающего. Поэтому Иисус сначала говорит, блаженны ваши уха, прежде чем сказать, блаженны ваши глаза. Если вы не будете учиться, добрый разум не доставит вас. Просто ты не проснешься, просто твоим разумом накачанный знанием, разумом. И сразу тебе стало приятно. Нет. Ты должен копать. Только то, насколько ты вложил в себе, принял в себе, только настолько ты можешь видеть. Братья и сестры, хочу еще одну фразу сказать вам. Я не знаю, как это сказать правильно. Каждый из нас видит вещи не так, как эти вещи. Не такие, какие эти вещи на самом деле есть. Валентина Яковлевна, что я сказал? Вот. Каждый из нас видит вещи не такие, какие они есть на самом деле. Кто мне скажет, как мы видим? А? Как гадательно, как стекло? Нет, это другое. А? Поднимайте, встаньте и скажите это громче. Насколько мы понимаем в своем разуме, настолько мы видим. То, что в нас вложено, это есть призма, через что мы видим. Конечно. Не мировоззрение, то, что ты знаешь, что ты есть. Да. Молодец. Вот брат Сравина сказал, кто-то видит Мерседес. И думает, это же автомобиль. А говорит, это какой автомобиль? Ну, наверное, Лада или что-то. Потому что он ничего не знает, кроме Лады и Запорожья. Кто-то видит Мерседес. И сразу видит не Мерседес, а комфорт. А кто-то видит Мерседес, он знает, что это Мерседес, но он не представляет себе, с каким комфортом это идет. Никто из нас не видит вещи так, как оно есть. Знаете, что мы видим? Мы видим вещи то, какие мы есть. Так. Как я сказал? Поэтому кто-то видит этот город и говорит, нельзя здесь строить большую церковь. Окей? Кто-то видит, приезжает в какую-то страну и говорит, здесь люди не каются. Окей? Сразу знаю, кто он такой. Но я приезжаю и говорю, нет проблем. Не в городе проблема. А в тупик умов. Умах. Кто что ты видишь? Что ты видишь, зависит только от того, насколько и что в тебе живет. Что ты уже в себе заложил. Если ты уже хорошо знаешь подходы, если ты уже знаешь решение, ты уже знаешь, как Бог работает, ты уже знаешь, как это все работает, ты уже знаешь Бога, у тебя уже знания подходы, все, и ты уже, хорошо знаешь. То проблема никогда не бывает в том, на что мы смотрим. Виктор Викторов. Не то, на чего мы смотрим, есть проблема. А кто смотрит? Кто смотрит?
кто смотрит. Вот почему все мы с вами можем смотреть на одной и той же самой ситуации и на одной и той же самой вещи. И каждый будет говорить разное. Потому что это то, что мы смотрим, не проблема, а какими очками мы смотрим. Проблема с тем, кто смотрит, что он знает, что в нем живет. Кто-то может видеть автомобиль, Мерседес. Для меня, допустим, когда я вижу Мерседес, я вижу удобство, комфорт. А вот мой водитель, когда он видит Мерседес, он видит совсем другое. Знаешь, он видит? Не, руль. Насколько руль его удобно крутить. Можно вообще разворачиваться посередине дороги. Можно до конца крутить его. Не то, что Жигули. А вот, когда мой механик видит Мерседес, он видит его устройство внутри. Что виноват? Не я виноват, не Мерседес виноват, что я не понял, что как его руль крутит. Не Мерседес виноват, что я не понял, как его починять. И устройство его, и какая там механизм развития. Еще раз скажу вам эту же фразу. Мы видим вещи, что? Конечно, когда вы смотрите на город, что люди не каются. Не приходят к вам в церковь. Не идут. Обычно мы привыкли обвинять город. Обвинять людей, которые не каются. Или Бога, который не посылает их. Или дьявола, который их держит. Одно из этих вариантов. А вот додуматься до того, что это я что-то не досматриваю. Что-то это дело, в голову нашу не очень-то лезет это вариант. Кто-то скажи, помоги мне, Господь. Да. Мы видим вещи, на самом деле не так, как они есть. Мы говорим, люди не хотят каяться, а наоборот. Может быть, они рыдают, чтобы кто-то пришел им сказать о Боге. Вы тоже все. От 50-х баптистов, которые жили в вашем городе до того, как вы покаялись, они думали, честно думали, искренне думали, что народ не хочет прийти к ним в церковь. А когда к вам пришли и рассказали, вы думали, Боже, почему раньше не знали? Потому что проблема не в том, что народ не хотел прийти, а проблема, как тот, кто смотрит на этот народ, чем он смотрит, как он смотрит. Потому что он не верит, что они придут. Он не привык евангелизировать. Мы видим вещи не такие, как они есть. На самом деле мы говорим, что вот они не хотят каяться, они на самом деле жаждут и ищут. А вот мы видим вещи такие, не как они есть, а как мы есть, какие мы есть. Так что проблема это не то, на что мы смотрим. Или это не то вещи, как само объекты нашего зрения. Или это самое. А вот проблема с нами, с чем мы смотрим. Следующую истину я вам скажу. Если у тебя будет много света внутри, большой свет, то у тебя будет большое влияние. Точно таким же образом, как свет от свечки может только влиять или просвещать, или просветить только до радиуса 2 метра. Также и свет проектора, потому что побольше, чем свет свечки, может пробить до километра. Сколько у тебя будет свет, столько у тебя будет и выбита тьму с окружающей, влияние на твой город. Если ты держишь свет свечки в этом городе миллионном,
Понятно, что у тебя будет 10 человек в твоей церкви, 20 и все. Потому что ты только стольким ты можешь просвещать. А вот если ты будешь держать проектор, свет, знание проектора, то, конечно, понятно, что ты не только твою улицу завоюешь, ты соседние улицы. Даже полгорода может послушать и получить свет от твоего света. Кто-нибудь может дать Богу славу. Так что твое влияние, в конце концов, твое влияние во многом зависит от того, сколько у тебя света. Будьте благословенны.